Раз уж перешли на роботов, каково тебе игралось, по сути, с роботом? Ты же не видел лица. Ну, тяжело. Нет, лицо я видел. Я видел лицо, и я видел его мимику. Мимику робота? Мимику робота, да. Ты дом мой разрушил, с семьей меня разлучил. А куда ты тебя еще вести должен, а? Ты очень токсичный, Коля. Но у него не было характера, потому что не было голоса Бурунова. Тебе бросали текст просто? Сергей Дмитриевич мне говорил реплики, а тот артист, кто был в костюме робота в этот день на этой смене, он играл, делал все руками, ногами и поворотами Под головы. текст Сергея. Да, Сергей Дмитриевич подавал текст. Ну, голова разламывается. Ну как? Ну так, такое как бы. Но здесь надо сказать, я не устаю благодарить Сергея Александровича Бурунова. Он закончил все, что было начато на съемках, самым блестящим образом. Я вижу, что они в диалоге, они играют друг с другом, они живут друг с другом. Это диалог. Если Бурунов его не поддержал бы, не сыграл бы блестяще свою часть, все бы развалилось. Поэтому он прям большой молодец. Большое ему спасибо.